Привет, ребята! Меня зовут Даша, и сегодня я покажу вам, как лепить настоящий мотоцикл. Хотите попробовать? Тогда начнем! Для этого мы возьмем черный пластилин. Именно такими у нас будут с вами колеса у мотоцикла. Вытаскиваем пластилин. Так, возьмем 2 щепотки черного цвета. Теперь катаем вот такой вот кружок, прям чтобы он был круглый. Итак, один у нас готов. Теперь второй. Итак, 2 кружочка у нас с вами готовы. Теперь мы из них делаем небольшую лепешку. А теперь мы с вами возьмем зубочистку и сделаем у наших с вами колес шины. Вот так вот. Итак, шина у первого колесика готова. Теперь также делаем такие же шины на втором колесе. Колеса почти готовы, но что-то не хватает. С вами нарисуем стрелки у колес. Вот такие спицы у колес у нас с вами получились. То же самое делаем с другой стороны. Итак, наши с вами колеса готовы. Дальше мы с вами возьмем синий цвет. Из него мы слепим сам мотоцикл. Для этого делим наш пластилин пополам. От половинки берем еще половину. То есть у нас с вами получается 1/4 часть кусочка. И теперь лепим вот такую колбаску. Колбаска получилась. Теперь мы ее немножко сужаем. Получается как будто ромбик. И ромбик немножечко сплющиваем. Это у нас будет сиденье нашего с вами мотоцикла. Оно готово. А теперь нам очень важно сделать с вами руль. Для этого возьмем еще кусочек синего пластилина и снова с вами слепим колбаску. На краях нашей колбаски мы с вами продавим вот так вот пальчиками, чтобы у нас получились ручки нашего мотоцикла. Итак, наш с вами руль готов. Теперь, для того, чтобы скрепить наш мотоцикл, нам необходимо сделать 4 шарика. Мои шарики готовы. Далее нам нужно сделать еще крылья для наших колес. Для этого я возьму бежевый цвет пластилина. Итак, мы делаем небольшую колбаску, а теперь проминаем ее пальчиком. И делаем такую же вторую колбаску. У нас же 2 с вами колеса. И также проминаем пальчиками. Итак, крылья для наших колес готовы. Осталось только собрать наш с вами мотоцикл. Для этого мы берем колеса, сиденье мотоцикла, соединяем наши колеса и сиденье. Теперь мы можем сделать крылья у колес. Не хватает только руля. Для того, чтобы нам с вами соединить наш руль с мотоциклом, берем шарик, немножечко его сплющиваем пальчиками, делаем такую лепешку и лепим на переднее колесо нашего с вами мотоцикла. Берем также второй шарик, также его сплющиваем пальчиками и лепим сюда же на первую нашу лепешечку. А теперь мы можем присоединить руль. Итак, наш мотоцикл почти готов. Осталось сделать только номера. Мы берем оставшийся наш кружок, немножечко его сплющиваем со всех сторон, так, чтобы у нас получился квадратик. И теперь прижимаем пальчиком. И можем крепить на наш с вами мотоцикл. Ну вот, теперь наш мотоцикл с вами готов. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока-пока!